Печальный демон, дух изгнания, летал над грешной землей, и лучших дней воспоминания пред ним теснились толпой. Тех дней, когда в жилище света блистал он чистый херувим, когда бегущая комета улыбкой ласковой привета любила поменяться с ним, когда сквозь вечные туманы познание жадный он следил, кочующие караваны в пространстве брошенных светил, когда он верил и любил. Счастливый первенец творения не знал ни злобы, ни сомнения, и не грозил уму его. Веков бесплодных ряд унылый, и много, много, и всего припомнить не имел он сил. Давно отверженный блуждал в пустыне мира без приюта, вослед за веком век бежал, как за минуту и минута, однообразной чередой.